Вам новое название города Подольск как? Мне не подходит. Не подходит? А какое вам подходит? Котовск. Как вам название? Котовск или Подольск больше нравится? Котовск. Не, ну, Котовск я как бы Котовск. привык больше до Котовска, а? чем до Подольска. Я три года подряд расписывался, и все-таки утвердили Подольск. Ну нам нужен этот Подольск? Я уже 80 лет живу в Котовске. Вот здесь когда-то кирпичная труба стояла. А вот здесь был э, этот кирпичный завод еще до войны. То есть вы все-таки за Только за Котовск. А скажите... Даже если бы даже поменять старая бирзола была, да. вы помните? Вам кто-то да, рассказал? Я, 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 даже Биржала поставьте. Это же нормально, а не это еврейской Это еврейской Хочется больше содрать, больше содрать с этого мужика. Только она это не нас. Как вы относитесь к новому названию Подольск? Нашего города. До новой до нового назвы Подольск, Подильск. А? Дуже добрый. Добрый ставитесь, Дуже так? Добрый. Ты знаешь о том, что наш город переименовали? Да. Какое название? Подильск. Как ты относишься к этому названию? Не сильно. Не сильно, хорошо. А с чем это связано? Ну, Котовск, ну, был лучше, чем Подильск. Как вы относитесь к новому названию Подольск? да, мы привыкли к Котовску, конечно, это надо привыкать к Подольску. Подольск, Подмосковье, Подольск, где я хочу есть эти Подольск. А зачем мне это Подольск? А, если мы... назвали бы его Бирзулой, как бы вы относились к такому названию? А что Бирзула обозначает? В переводе Бирзула это болотная котлета, то тоже это не очень как-то... А если назвали Подольск, будем привыкать к Подольску, а будем подольчане. Не так сказать делать дороги потом и примену. какое больше название города нравится Подольск или Котовск Ну, вы знаете мы привыкли до Котовск Котовск как насчет Бирзулы не точно нет как? То нет Котовск стопроцентово да? Котовск все-таки вы склоняясь к какому названию города Котовск или Я склоняюсь к Котовск потому что мы выросли в Котовске дети наши выросли внуки и Подольск нам вообще ничего не лежит душа и поэтому нас никто еще и не спрашивал хотим мы Подольск просто переименовали есть, не спросив если мнение народа то вы проголосовали против и думаете что как бы это воздействовало как-то бы да конечно да. конечно как вам больше нравится Котовск или Подольск Котовск. ну конечно ну конечно Котовск конечно Котовск вы родились в этом городе не я на местный но все равно как бы часто тут как вам больше нравится название нашего города Котовск или Подольск все-таки Котовск. Котовск, Котовск и только Котов это история. А как а насчет Бирзулы? А Подольска у нас не было и не должно быть. Котовск – это история. Историю никто не имеет права отменить и переделать. Как вы относитесь к новому названию города? Подольск или Котовск? Какой вам больше нравится? Котовск. Привык. Котовское медичное училище. Знаешь, что наш город переименовали? Да. А как переименовали? Подольск. А как тебе больше нравится, Котовск или Подольск? Котовск. А почему? Не знаю. Ты привыкла, наверное. Да. Как вы относитесь к переименованию города? Негативно. Негативно. Больше вам нравится, то есть, Котовск, предыдущее название, да? А почему? Может, ответить. Привык. Как вы относитесь к тому, что город переименован на Подольск? Ну, не знаю. Положительно, раз так надо, так. Скажите, а вы местная? Да. А, то есть Подольск вам больше нравится, чем Котовск название? Не. <с> не нравится. Лучше бы Деповск был. Лучше <с> бы <би> Деповск? <с> да, лучше бы с но, с железной дороги. Скажите, будь ласка, как вы ставитесь до новой назви нашего города? Позитивно я ставлюсь, потому что Котовский практически для нашего города ничего не сделал. Это ага. Молдавський бандит, якого судили декілька разів, присуждали навіть до каторги. Він сидів в Сибірі, а потім втік. А прийшла радянська влада, його звільнили. А наше місто, як топ 80 років. У 1935 році присвоїли бізурі Катовськ в знак 10 років смерті Катовського. На Житомирщині за командою Катовського. Було розстріляно 380 українців, які не хотіли вступити до Червоної армії. Тому я негативно ставлюся до назви, хоча ми звикли. Хай а до якої було... назви ви схиляєтесь? А бірзула вам була б все ж таки, як вам? було й бірзула, так. Да. Все-таки це стара назва, правда, на турецьке, ну воно історичне.